меня некого к тебе послать. Некого послать, как понял, прием. Ну все, мы будем решать сами, будем решать сами. Спасибо вам за помощь. А я такого выбора не имею. У меня есть приказ, и я его выполню в любом случае. Одиннадцатый, 10-й прием. 11-й прием. Ну давай же там думайте, я не могу бросить раненых нам. Техника уже почти вся сожжена. Думайте, как вывозить и как нас выручать. Прием. Я понял тебя, я понял. Все силы принимаем, чтобы выручить. Все силы принимаем. Все идет помощь, но где пока не знаю. Колонну, которая к нам шла, заблокировали.
военных.